Вітаю в прямому ефірі 34-го телеканалу Програма Погляд. Говоримо про дитячі садочки, чи вистачає їх із заступником міського голови Оленою Лозенко. Приветствую вас, Елена да, Валентиновна. И хочу начать с главного вопроса. Какая ситуация в Днепропетровске, именно в городе Днепропетровске, с устройством, скажем так, с нахождением свободных мест малышам в детских садах? Я поняла вопрос. И считаю возможным начать свою информацию, прежде всего, сказав о том, что с принятием закона о дошкольном образовании, это было в начале 2000-х годов, появился такой закон, в нашем городе была разработана разработана система мер, и Эта система Мер была образована специализированную программу программа по развитию детских дошкольных учреждений. Тогда эта программа предусматривала определенный период времени. Это был 2002 год, 2012 год. Но в конце 2012 года мы принимаем новую редакцию такой программы. И теперь мы работаем по системе МЕР развития сети детских дошкольных учреждений на период до 2017 года года что такое программа что она дает во первых любая программа чего-либо стоит если она имеет конкретную финансовую поддержку. Таковы программы у нас работают, есть и полную поддержку финансовую имеют эти программы. Задача такой программы – прежде всего создать оптимальную сеть детских дошкольных учреждений, безусловно, с учетом рождаемости. Если рождаемость в 2005 году составляла 2800 детей, вот готовясь к сегодняшней передаче, я уточнила эти цифры, то в 2011 году рождаемость уже составляла 11 440 младенцев появилось в нашем городе. И в 2013 их число вот на сегодняшний день составляет уже около Пожалуйста, 9 5, тысяч. Оно на... в 6 раз больше. А несколько раз больше. И Соответствующим образом ставится и задача, и эта задача непосредственно власти создать оптимальную сеть детских дошкольных учреждений и обеспечить в дошкольных учреждениях сбалансированное развитие ребенка. Если говорить сегодня, какое количество детей обучается в наших дошкольных учреждениях, ну, в по сравнению с пятилетней давностью. Вот в 2002 году у нас функционировало 153 детских дошкольных учреждений, и в них обучалось 22 тысячи детей. На сегодняшний день у нас в городе функционирует 197 учреждений образования дошкольного уровня, включая, конечно, и наши НВК. Их 20. НВК это создавается, создаются такие группы для развития детей дошкольного возраста, в которых предусмотрено Вся система мер по сбалансированному развитию ребенка в дошкольном возрасте от 3 до 6 лет. Так вот, если сравнивать эти цифры, итак, 2007 год: мы говорим 152 152 учебных заведения, а уже в текущем году 100. 97. И если говорить о численности, я уже упомянула цифру 22 тысячи, то в этом году у нас обучается э, непосредственно 35 952 дошкольник. Следовательно, мы говорим о том, что действительно мы системно и последовательно работаем по расширению сети детских дошкольных учреждений. Достаточно сказать, если сравнивать с периода того же 2008 года, то за период с 2008 года по сегодняшний день мы возобновили работу 16 ранее не функционирующих детских дошкольных учреждений. Только в 2013 году мы смогли перепрофилировать. Из закрытых двух приютов в Ленинском и Бабушкинском районе мы периф перепрофилировали в детские дошкольные учреждения, создав детские дошкольные учреждения номер 105 и 107. Еще раз подчеркиваю, в Ленинском бабушкинском районе. К тому же мы создали учебно-воспитательный комплекс в Ленинском районе. Создание учебно-воспитательного комплекса на базе школ, в общем-то, это прежде всего обуславливается тем, той же необходимостью в количестве мест в детских дошкольных учреждениях. Если говорить о том, сколько же детских дошкольных учреждений мы вернули в коммунальную форму собственность, то за период с 2000 года 41. А э, к тому же хочу сказать: только за последние несколько лет завод Петровского вернул в коммунальную собственность города шесть детских дошкольных учреждений, Днепропресс, два детских дошкольных вот, учреждения, завод ДВРЗ. В связи с этим вопросом. Вот коммунальной собственности становится больше детских да, садиков. Как вообще городской бюджет? Ведь не секрет, что предприятия отказываются, потому что им тяжело финансировать. Вот с городским бюджетом, как удается найти финансирование, принять? А вот для для этого и существует программа. Программа имеет определенную перспективу развития, поэтому, безусловно, и открытие дополнительных групп в соответствующих ныне функционирующих детских дошкольных учреждений. У нас эта работа началась еще много лет тому назад. Мы постепенно открывали детские группы в дошкольных учреждениях, которые функционировали. Например, детское дошкольное учреждение рассчитано по проектной мощности на 12-групповый детский комбинат. А функционировало 3-4 группы. Так вот эту работу мы практически завершили. Ранее это было приблизительно 65 групп, 25 групп мы открывали ежегодно, в этом году открыли только 9. То есть мы уже исчерпали этот резерв открытия дополнительных групп. А бюджет? Бюджет, безусловно, без бюджета открыть. Дополнительное финансирование просто невозможно, и функционирование невозможно детских дошкольных учреждений. Я могу привести такой пример. Для того, чтобы возродить детское дошкольное учреждение, к примеру, 379 детское дошкольное учреждение располагается в Амур-Нижнепровском районе. Я Мы... вас, извините, перебью, перебью звоночек и пожалуйста. дальше продолжать. Пожалуйста. Добрый вечер, в эфире ваш вопрос, пожалуйста. Вечер. Добрый вечер. Мы, родители, вводим детей в детский сад, очень довольны детским садом. Краснодарский район. Но есть проблема возникла. Последние две недели дети не получают мясную и рыбную продукцию на питание. А номер детского садника не скажете? Есть такая проблема. Нет, не скажем. Но это Краснодарский район. Есть такая проблема. По городу действительно идет речь о том, что стоимость питания в детском дошкольном учреждении оплачивают бюджет и родители. Стоимость питания ребенка в группе старшей и средней дошкольного возраста составляет 10 гривен 48 копеек, в ясельной группе 8,48. По закону 50% оплачивают бюджет, 50 родителей. Безусловно, оплата родителей идет через специализированные счета в детских дошкольных учреждениях и бухгалтерии районных отделах образования. Да, действительно, сегодня сложилась такая ситуация, что эти счета не проплачиваются. Но городской глава поднял эти вопросы, обсуждали этот вопрос с губернатором, с руководителем казначейства. Буквально в понедельник этот вопрос стал наиболее остро, и нам пообещали в течение нескольких дней дней разрешить такую проблему. Это связано вот непосредственно с тем, что казначейство в полном объеме не перечисляет ту сумму средств, которая сегодня необходима для организации питания. Я хочу напомнить нашим зрителям, мы работаем в прямом эфире, говорим про детские садики, наши телефоны 740-10-41. 740 10 42 звоните и присоединяйтесь к разговору. Возвращаясь к теме, сколько же все-таки нужно денег и затрат, скажем так, для того, чтобы восстановить одно, одно <связано> дошкольное заведение. И достаточно много по сегодняшним меркам, потому что все детские дошкольные учреждения развивались и строились в приблизительно 60-70-е годы прошлого столетия, а сегодня уже новые санитарные нормы. Поэтому, безусловно, для того, чтобы сегодня восстановить те детские комбинации, которые уже несколько пяти находились и не функ... находились на территории и не функционировали и безусловно это затратная часть бюджета. Если говорить конкретно о примере, могу привести пример 379 детский комбинат. Я уже начала об этом говорить и хотела бы сказать, что мы уже несколько лет ведем реконструкцию этого детского комбината. Начали безусловно с основных вопросов кровли, водоснабжения, безусловно теплоснабжения в этом детском дошкольном учреждении. Поменяли все окна. Безусловно, сейчас главная задача запустить в работу это детское дошкольное учреждение. Планируем это сделать в 2014 году, но для этого еще нам надо выполнить работы по котельной, потому что это детское дошкольное учреждение имеет самостоятельную котельную и, конечно же, косметический ремонт. В общей сложности стоимость такого возрождаемого детского дошкольного учреждения обходится бюджету 10-12 миллионов. А скажите, в каком районе находится? Это детское дошкольное учреждение находится в Амур, Нижнепровском районе, но по нашей программе мы спланировали до 2017 года возрождение еще таких же 19 учреждений, которые находятся на территории города. Они в полуразрушенном состоянии. В тех или иных детских комбинатах есть охрана, но они все относятся к коммунальной форме собственности. В период 90-х -го 90 годов была непростая ситуация не было закона о дошкольном образовании, о необходимости их перепрофилировать под нужды детства. И тогда ведомственные предприятия, заводы, фабрики, предприятия, которые были непосредственными собственниками таких детских дошкольных учреждений, они, собственно, ими и остались. И многие детские дошкольные учреждения в период до 1997-2000 года были проданы или же перепрофилированы по усмотрению руководства предприятия. Поэтому то, что нам удалось сохранить, еще раз повторяю, это 19 э, детских дошкольных учреждений. И есть программа возрождения всех 19 детских дошкольных учреждений. Если говорить и продолжать тему 379 детского комбината, я хочу сказать, что на следующий год мы также запланировали возрождение и 201 детского комбината. Там сейчас находится второе отделение детского дома. И к тому же предусмотрели мы и развитие, и восстановление детского комбината номер 200 он находится на Героев Победы и сегодня есть конкретные сумма средств, которые необходимо э, выполнить соответствующие То, работы. В следующем по, году начнутся работы. Так или... уже начинается уже. по проектированию, экспертизе обязательно сегодня все учреждения, которые мы реанимируем, будем так говорить, они требуют серьезных работ по утеплению здания, по э, целому комплексу таких вопросов, которые без Безусловно, очень затратно. А скажите... Но, тем не менее, программа есть, система идей есть, система... Работы есть в этом направлении. А скажите, в следующем году запланированы какие-нибудь масштабные открытия? Да, так, ну вот можете, я и перечислила 379, эти... 379, и плюс к тому же мы понимаем, что сейчас наиболее острая проблема возникает в Ленинском районе, поэтому мы на базе 72-й и 92-й школы тоже открываем НВК. Я хочу сказать, это тоже затратная сторона бюджета для открытия и э, реконструирование, реконструкция некоторых отдельных помещений школы под э, нужды детей дошкольного возраста. Вот такую реконструкцию мы недавно закончили по школе номер 4. Было от, потрачено приблизительно э, более э, около 2 миллионов э, гривен. Но там созданы полнокровные группы для детей с организацией питания, с организацией... Э, вопросов принятия пищи, с организацией досуга ребят. То есть я имею в виду игровых комнат, спальных комнат. Безусловно, это затратная часть даже те работы, которые мы проводим в наших общеобразовательных школах. И таких комплексов 20. И они, кстати, помогли нам, НВК, несколько разгрузить эту проблему, разгрузить этот вопрос и если говорить сегодня о процентном охвате детей дошкольным образованием, то я могу сказать, что по городу от двух до шести лет различным формам формами дошкольного образования охвачено порядка 97% процентов детей. Конечно, задача охватить все сто процентов. над этим работой. А сколько малышей каждый год мы можем принять новых? Да, малышей? 10 тысяч детей. В этом году мы приняли порядка 8 тысяч детей в детские и дошкольные учреждения и определенного рода дети, обучаясь в детском дошкольном учреждении тоже. Учебный год. И учебный год начинается с 1 сентября и заканчивается в начале июня. И, безусловно, есть определенный выпуск, дети переходят в школу, и следующий набор мы осуществляем, безусловно, на освободившиеся места в детских дошкольных учреждениях. Вот перешли к самой, наверное, интересной теме. Вот как узнать родителям информацию о садиках? Какие в районе есть садики, где есть места, где нет места, куда лучше обращаться? Да, вы знаете, Министерство Образование рекомендует управленцам системы образования создавать так называемые сайты регистрации детей, записи в детские дошкольные учреждения. Но к такой работе мы приступили еще за год, будем так говорить, еще в декабре 2012 года мы презентовали такую систему. Мы пошли по такому пути, как открыли сайты в детских дошкольных учреждениях, которые работают сегодня в 3D формате. Родители, зайдя на сайт того или иного детского дошкольного учреждения, уже имеют первое впечатление о детском дошкольном учреждении безусловно родители могут и зарегистрировать своего ребенка в детском дошкольном учреждении зайдя, зайдя на сайт детского дошкольного То учреждения я вот, механизм чтобы понять механизм просто очень набер, просто, просто. Есть. В поисковике номер детского совершенно сада. правильно номер детского сада выходишь на страничку. Дет, на страничку которая тебе предлагает зарегистрировать вашего ребенка там надо заполнить такие данные как фамилии имя ребенка год рождения и год. Вот желание, когда бы ваш ребенок по вашему усмотрению мог бы посещать это детское дошкольное учреждение. Но после того, как вы записали свои данные, и, кстати говоря, мы рекомендуем оставить номер свидетельства о рождении. Мы не предлагаем оставить копию, мы понимаем, что это такая может быть закрытая информация. Все-таки в течение 10 дней после такой регистрации выйти на связь с заведующей детским дошкольным учреждением. Заведующая детским дошкольным учреждением. Методисты занимаются этой работой. Этой работой занимаются Инженеры по коммуникативным технологиям, которые есть в каждом районном отделе образования, бюджет пошел э, на поддержку наших предложений э, в этом вопросе. И э, заведующая выходит с вами на связь и уточняет те или иные вопросы. Да, условие одно: вы можете зарегистрироваться только в одно детское дошкольное учреждение. Но предлагают если... варианты, если вдруг именно в этом заведении нет места, предлагают ли варианты сразу куда? Вас человеку... записывают. Вас вы регистрируетесь на сайте и вы уже зарегистрированы. Что значит нет мест? Мы будем находить и решать этот вопрос. В данном случае не все же записывающиеся только на предстоящий. 2014 год. Да, у нас есть данные, у нас уже порядка 6,5 тысяч детей э, зареги... родители зарегистрировались на сайте с пожеланием определить детские дошкольные учреждения именно в 2014 году. Общее число зарегистрированных на сайтах составляет более 10 тысяч. Поэтому, безусловно, мы имеем возможность отслеживать эту ситуацию, но задача родителей зарегистрироваться да, но еще э, необходимо в течение 10 дней непосредственно поделение. подтвердить по телефону или э, дать возможность увидеть нам свидетельство о рождении что подтвердит подлинность вот настроение нас родителей да. добрый вечер в эфире ваш вопрос пожалуйста добрый вечер мы вас слушаем будьте любезны скажите входит ли в программу вашу реанимация детского комбината по улице Данилы Мишля да, есть такое детское дошкольное учреждение в соответствии с программой. Вы оставьте, пожалуйста, свой контактный телефон в редакции. Мы вам позвоним и проинформируем конкретно. Я помню этот адрес по детскому дошкольному учреждению, по этому адресу. Скажите, пожалуйста, вот как, с какого возраста все-таки лучше, сколько лет должно быть ребенку или месяцев, когда родители начнут уже регистрировать и принимать решение, куда они хотят отправить я ребенка? Я могу сказать, здесь готового рецепта я однозначно не дам. Это прежде всего желание, настроение родителей. Поэтому они могут зарегистрироваться в любое детское дошкольное учреждение, даже вне зависимости от того, проживает или находится это детское дошкольное учреждение в том микрорайоне, где проживают родители. Это право родителей. Готовы рецепты я не дам. Когда появится, появится желание, и родители почувствуют, что ребенок готов к посещению детского дошкольного учреждения, а ребенок должен быть готов к посещению детского дошкольного учреждения, он элементарно Когда должен самостоятельно готовы. кушать он должен уметь одеваться он должен ну, будем так говорить э, иметь элементарные навыки общения в детском коллективе безусловно этому ему этому научат но ребенок должен даже э, понимать что он должен сесть на горшок ну, поэтому что услышите, поэтому да. я скажите. считаю, что любой родитель самостоятельно в семье определяется, насколько ребенок готов к посещению детского дошкольного учреждения. А скажите, если у родителей нет интернета, ну, представим, да, ситуацию, как вот по старинке записаться, кому нужно Не обращаться? Всегда, если нет интернета, но условия же мы говорим, что только электронная очередь. Почему? Это дает нам контролировать эту ситуацию, а самое главное — решать точечно те вопросы, которые связаны с тем, чтобы принимать те или иные меры по созданию дополнительных мест в детских дошкольных учреждениях. Если родители не имеют интернет, не имеют возможности пользоваться, они обращаются в детское дошкольное учреждение или же еще лучше — к инженеру информационно-коммуникативных технологий в районный отдел образования. Там, где а -а -а. территориально располагается детский сад. Еще Инженер поможет зарегистрироваться, и тогда мы будем видеть и очередь, и родители будут своего рода тоже видеть эту регистрацию и соответствующим образом принимать уже решение. У нас есть еще один звоночек. Подсказывают режиссеры. Добрый вечер. В эфире ваш вопрос, пожалуйста. А вот добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, какая наполняемость в детских группах? В детских группах наполняемость 25 человек. Есть разные детские дошкольные учреждения. Есть и 20 человек, и 15. Я буквально была во вторник в одном из детских дошкольных учреждений. Жил массив «Победа». Детское дошкольное учреждение «Центр развития ребенка Малюк». Там наполняемость вот, в ясельной группе была буквально 12 человек. Я хочу напомнить, что мы пообещали нашему телезрителю ответить на его вопрос касательно детского комбината на Левобережном возле 147-й школы. Во-первых, да. в, во в 147-й школе. Мы мы понимаем, что есть острота проблема на Березинской по открытию детских дошкольных учреждений. И могу сразу проинформировать, что на базе школы мы планируем открыть НВК, то есть создать условия для обучения детей с трехлетнего возраста, обучая их в детском дошкольном учреждении. К этой работе мы уже подготовились, и я думаю, что в течение 14 года, к 1 сентября 2014 года, мы дадим возможность таким родителям, будем иметь возможность предоставить такую услугу родителям. Что, Касается детского комбината, который находится через забор. Это действительно детское дошкольное учреждение, непосредственно относилось к ведомству, по-моему, предприятия ДТСИ, и это предприятие на свой россуд определила судьбу этого учреждения, то есть они его не передали в коммунальную форму собственности, оставили в своей форме собственности на тот момент закон им позволял, и поэтому э, в этом детском дошкольном учреждении происходит то, о чем говорил бывшем детском дошкольном учреждении, о чем э, говорил э, телезритель, что э, там э, вот квартиры для э, работников этого предприятия. Кто имеет э, право на льготное, скажем так, неочередное зачисление детей в детско-дошкольное учреждение? Я хочу сказать, я бы не ставила так вопрос о на льготное э, зачисление детское учебное заведение. На льготное содержание в детском дошкольном учреждении – это вопрос правомерный. Это прежде всего дети из малообеспеченных семей, соответствующие документы они предоставляют, поэтому все вопросы… Все да, остальные, остальные абсолютно имеют полное право. У нас нет остроты такой проблемы по всей статистике, поэтому если есть те или иные вопросы, возникают конкретно в той или иной ситуации, я очень прошу у нас есть сайт городского управления образования. Есть приемная, в которой, э, если только будет такая проблема, 744-60-70. Это телефон моей приемной. Я безусловно сразу же отреагирую на ту или иную проблемную ситуацию, если она есть. Но как правило, мы эти все вопросы разрешаем. У нас есть звоночек еще. Добрый вечер вы в эфире. Ваш вопрос, пожалуйста. Добрый вечер, мы вас слушаем. Алло. Добрый, добрый день. день. Скажите, пожалуйста, предусмотрено ли законодательством открытие частных детских садов? Конечно. И они предусмотрены законодательством открытие альтернативной формы собственности, как общеобразовательных школ, высших учебных заведениях, так и, безусловно, детских дошкольных учреждениях. Поэтому я знаю общеобразовательные школы, альтернативные формы собственности, у нас их немного, но они есть, где принимают на обучение детей с трех лет та же европейская гимназия. У них есть группы, есть возможности, они создают безукоризненные зненные условия для пребывания детей главное наша задача создать оптимальные возможности для тех у кого есть потребность в этом Скажите, вопросе Елена есть Если, положа руку на сердце можно ли сказать сейчас что а, и в государственный совершенно обычный садик ничем не уступает частному заведению по каким-то базовым вещам я хочу сказать во первых есть стандарт образования этот стандарт образования определен Министерством образования, определен постановлением Кабинета министров. Поэтому любое частное учреждение, государственное учреждение, они, безусловно, имеют соответствующие документы на отправление своей трудовой деятельности, услуг, которые они предоставляют. Поэтому условия как в частном, так и в государственном. Педагоги одни, будем так говорить. Другое дело, в той или иной степени будем говорить о материальной базе, но там и оплата выше в детских дошкольных учреждениях за посещение детей. По, по вопросам, если, допустим, та же мамочка приходит зачисляться, имеет ли право кто-то с нее требовать какие-либо деньги? И как нужно правильно реагировать? Я хочу сказать, скажу сразу. Мы категорически, я имею в виду, мы управленцы, выступаем против такой позиции некоторых заведующих детских дошкольных учреждений, которые одним словом говорит: сначала помоги в решении того или иного вопроса, а потом мы тебя зачислим. Поэтому это крайне неправильно, унизительно слышать такие примеры. И поэтому э, хочу сказать всем телезрителям, нашим уважаемым руководителям детских дошкольных учреждений, у нас зачисления в детские дошкольные учреждения проходят все в соответствии с законом. Поэтому если есть такие примеры... О которых вы говорите, пожалуйста, позвоните, дайте информацию. И могу сказать: кстати, по разрешению тех или иных проблемных ситуаций мы принимаем самые серьезные меры, вплоть до того, что мы разрываем контракт с заведующими детским дошкольным учреждением. Вот по некоторым таким примерам: в текущем тринадцатом году мы разорвали четыре контракта с заведующими детскими дошкольными учреждениями. Где были такие примеры? И буквально последний вопрос, резюмируя разговор, что бы все-таки вы посоветовали тем родителям, которые только собираются дать своих деток в, детское, в, дет, ну, в, детские, в детские садики? Я хочу сказать, в детское дошкольное учреждение, безусловно, надо готовить ребенка для того, чтобы действительно в полном объеме ребенок получил сбалансированное развитие. В наших детских дошкольных учреждениях мы можем предоставить услуги и по развитию, творческому развитию ребенка. Одним словом, я хочу сказать, и педагоги, работающие в детских дошкольных учреждениях, и наши союзники, это прежде всего родители. Поэтому... Объединив свои усилия, я думаю, что мы справимся с такой задачей, которая связана с а, подготовкой ребенка к обучению в школе. Ведь это основная задача дошкольного образования. Буби -буби -буби -буби. Это же хорошо, что дети дит разрешаются. Конечно. Нравится... Мы отслеживаем мы эту ситуацию и стараемся вот таким образом разрешать Благодарю вас ее. за интересный Спасибо. разговор. А на этом наша программа завершается. Однако, далее много интересного. Тоже не перемыкайте, оставайтесь с 34-м.